Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Сема дня на каналі Кіровоград і сьогодні у нас у студії депутат Кіровоградської міськради, секретар земельної комісії Тетяна Білоброва. Доброго вечора. Я вас вітаю в нашій студії. На найближчу сесію, на найближче засідання міської ради, винесено питання виключно земельного характеру. Остання, остання подібна така сесія, яка відбулася кілька років тому, ем, призвела до так, так званого деребану земель у Кіровограді. Чи варто очікувати цього на цей раз? И на вещи такая тематичная сессия взагалі. Ну, частично вы правы в том, что абсолютное большинство вопросов, вынесенных на очередное сессионное заседание, это земельные вопросы. Но э, такое их количество вызвано объективной необходимостью. Дело в том, что я вот приведу выдержку из закона. С февраля месяца, 17 февраля, был принят закон о регулировании градостроительной деятельности. який абсолютно становиться всі земельні питання. У разі відсутності плану занування або детального плану території, затвердженого відповідно до вимог чинного закону, передача або надання земельних ділянок із земель державної або комунальної власності у власність чи користування фізичним та юридичним особам для містобудівних потреб забороняється. Так, такого плана занувания территорий в городе не существовало. Генеральный план, который есть сейчас, он принят в 2001 году. Естественно, за это время происходило много изменений. И вот пресловутое 405-е постановление, где была роздана земля в рекреационных зонах, в парке, так сказать, в лесопарковой и так далее. Значит, план занувания территорий был разработан управлением архитектуры, и 19 сентября на сессии с большим трудом, но был принят. Этот план разработан на основе существующего генерального плана. Там сохранены абсолютно все зеленые зоны, в том виде, в котором они в генеральном плане присутствуют. То есть все, что было раздано не вопреки закону, оно вне закона и осталось. То есть в плане занувания лесопарковая это лесопарковая, это рекреационная зона, зона отдыха, ну и многие другие парки, скверы, тротуары, да, вот они сохранили за собой свое функциональное назначение. После принятия плана занувания появилась возможность рассматривать заявления э, граждан. Это и аренда, это и выделение земли под частными, под майном, да, под имуществом людей за это время вот начиная с февраля месяца, когда эти вопросы остановились, поступило заявлений от ну, от от юридических, от физических лиц более 800 более 800 заявлений. При этом по регламенту заявление каждого человека должно быть рассмотрено в течение месяца. Мы не имели такой возможности, и наши управления писали отказы, основываясь на том, что по закону нельзя рассматривать пока что и нельзя принимать решения. Но вы сами понимаете, напряжение в обществе оно накапливается, да? очень много жалоб, люди нервничают, кому-то нужно оформить наследство, кому-то нужно, кто-то продает, да, свой бизнес продал, допустим, здание, а землю не может оформить. Поэтому мы и решили, вот как только сессия нам дала такую возможность, приняв план занувания территории, рассматривать эти вопросы, земельная комиссия провела пять заседаний, потому что 800 вопросов это очень много. В каждый нужно вникнуть, нужно рассмотреть эти соответствия документов, планы, соответствия тому же зануванию. Да, может ли здесь быть строительство жилого дома, может ли здесь быть выделена земля под коммерцию и так далее. И если говорить о вопросах сессии, фактически их вот 865 земельных вопросов. Делятся они следующим образом. 70% или абсолютное большинство, 600, около 600 вопросов, это вопросы земельных делянок под жилыми домами. Часть из них... Это разрешение на разработку технической документации или проекта в землеустрою. Часть из них – это уже выделение в собственность этой земли, утверждение таковых проектов, которые уже разработаны. 20% около 200 вопросов – это аренда. То есть заканчиваются договоры, договоры аренды, продлеваются они точно таким же образом через решение сессии. Есть продажа бизнеса, переоформление договоров аренды на другие юридические лица. И часть вопросов, которые всегда вызывали резонанс в обществе, это выделение гаражей. Они тоже присутствуют в повестке дня, потому что просто так, вот человек обратился, а ему сказать, извините, мы гаражи не выделяем, не имеет права ни управления земельных видносов, ни, ни депутат, ни, ни мэр, ни, никто не может просто так вот сказать. Отказ должен быть мотивированным. Поэтому эти вопросы присутствуют в повестке дня, Каким образом они будут решены? Это покажет сессия. За что так депутаты проголосуют, за что-то нет, и так далее. Но это тоже вопрос не стихийный. Выделение гаражей мы тоже ввели в определенный регламент. Дело в том, что до прошлого года, возможно, в этом вопросе и был какой-то, ну, может быть, не специальный, но беспорядок, да? В прошлом году мы приняли, в конце года приняли временное положение в отделении земель под э, гаражное строительство. И в соответствии уже с этим временным положением сейчас вот стараемся работать. На останок буквально у остается меньше двух минут до заканчивания эфира. скорее пожалуйста, по вопросу 405 решения, че удалось повернуть эти земли? Нагадайте, на каком этапе решение этой проблемы зараз? Ну, вопрос очень серьезный в связи с тем, что уже прошло несколько лет, и там частично оформлены акты, государственные акты на землю. Поэтому только суд может решить эти вопросы. В настоящее время все эти дела находятся в суде. Разуміло. На цю сесію на це засідання міськради, яке відбудеться найближчим часом, ви вже назвали перелік. А чи будуть там роздаватися якісь важливі стратегічні земельні ділянки такого плану, як там лісопаркова чи в центрі міста? Ну, это исключено по суті, потому що план зайнування, да, зонування територій, він виключає это на всі 100%. Ніхто не пойдет на нарушение на пряме нарушення закону. Это, если говорить с юридической точки зрения, а с человеческой это не такой созыв уже. Мы не отдаем тротуары, не делим парки, и этого нет и не будет. Дякую. Я напоминаю, что сегодня у «Теме дня была депутат Кировоградской мэрии Секретарь земельной комиссии Татьяна Белоброва. Білобро... На все доброе. Зашейтесь на канале Кировоград. До свидания.